Здравствуйте, Водолеи! Сегодняшний Таро прогноз делаем для вашего знака зодиака на неделю с 26 января по 1 февраля. Давайте посмотрим, что же вас ожидает на следующей неделе и какие карты у вас выпадут на эти дни недели, начиная с понедельника и заканчивая воскресеньем. Я напоминаю, с 26 января по 1 февраля. На каждый день недели мы достанем по одной карте. Сначала из основной, а затем из дополнительной колоды и посмотрим, какие же карты у вас выпадут и какие это будут сочетания карт. Прежде всего напоминаю вам, что вы можете оставить ваше сообщение, оставить лайк, если вам видео нравится. Также подписаться на мой YouTube канал, если вам подходят мои расклады. Итак, давайте посмотрим. Водолеи. Неделя с 26 по 1. 26 января, 1 февраля. Итак, Водолей. Смотрим. Понедельник. Вторник. Среда. Четверг. Пятница. Суббота. Воскресенье. Итак, давайте посмотрим, что же здесь у вас выпало, какие у вас карты здесь есть. Водолеи. Первая карта у вас карта семерка кубков, карта мечтателя и такого, вот знаете, здесь настроение, когда вы очень много фантазируете, когда у вас очень много здесь каких-то есть вариантов, которые вы рассматриваете, и вы думаете, какой вариант, соответственно, выбрать, какой вариант приведет вас к лучшему результату, возможно, какой вариант для вас будет выигрышнее, удачнее. Также по семерке кубков здесь вы можете также и в принципе ошибиться с выбором, да, то есть обращайте внимание, если есть много возможностей, много каких-то предложений, у вас может быть состояние, когда вы действительно трудности испытываете с выбором и можете из-за нехватки информации или из-за того, что вы в облаках где-то летаете и что-то себе нафантазировали, додумали, да, возможно, вы примете неправильное решение, поэтому нужно быть все-таки осторожнее. Ну, здесь такая карта мечтателя. Семерка кубков. Очень творческая карта. У кого работа творческая, возможно, здесь какой-то хороший будет прогресс, такой прорыв касаемо вашей творческой занятости. Итак, давайте посмотрим, что же здесь еще будет у вас, Водолеи, в понедельник. Здесь же карта семерка мечей. Ну вот здесь может быть страх, что вас обманут, поэтому трудности с выбором. Но и опять-таки вас действительно могут обмануть. Кто-то может действовать в тайне, какие-то дела совершать в тайне от вас, а вам показывать только общее представление, да, о событиях, возможно. Это как игра в наперстки, да, эти кубки здесь. То есть предлагаются разные варианты, и вам нужно угадать, под каким из наперстков, там, допустим, что-то выигрышное, да, монетка, к примеру. Здесь действительно кто-то может вас пытаться обвести вокруг пальца, обмануть или как-то затуманить ваше видение, ваше представление о событиях реальных. Поэтому вот семерка мечей, нужно остерегаться хитрости или остерегаться какого-то провала, который может последовать из-за вашего неправильного выбора. Кто-то может вас предать, кто-то может поступить нечестно здесь с вами. Карта королева Пентаклей, потрясающая такая карта земной стихии. У кого-то действительно здесь важное значение будет занимать именно человек земного знака. Это девы, тельцы или козероги. Вот здесь она так держит эту монетку в руках. Здесь она сидит, смотрит на голубя, который, возможно, ей приносит какую-то благую, хорошую весть. И вокруг нее здесь это дерево, да, под деревом, ну, может быть, это орехи, не знаю, то есть что-то здесь такое есть в этой корзинке. Она собрала урожай, она собрала плоды, она здесь
по этой карте может довольствоваться результатом своих трудов. Возможно, вы здесь получаете какие-то выплаты или какие-то здесь, не знаю, бонусы за проделанную вами работу, какие-то дополнительные деньги. Может быть, вам что-то дарится здесь, да, поэтому королева Пентаклей, вот она в таком состоянии здесь достатка изображена. Карта королева Пентаклей, ну, в целом проявляете здесь вы такую тоже практичность касаемо финансовых вопросов. Очень хозяйственные будете в этот день, очень внимательные к окружающим, будете проявлять такую сердечность, теплоту, преданность, да, к окружающим по этой карте. Карта на самом деле хорошая. Давайте посмотрим, что же здесь еще у вас выпадет. Водолей на вторник. Почему выпала королева Пентаклей? Выпадает паж жезлов. Очень много здесь энтузиазма у вас, очень много здесь радостного состояния, такого приподнятого настроения, когда вы испытываете радость от тех событий, которые здесь происходят. Возможно, вы какие-то здесь по пажу жезлов готовы действия принимать и руководствуетесь отчасти импульсивно, или вас что-то вот так сильно воодушевляет, да, дает как будто бы посыл рискнуть в каких-то ваших действиях. Может быть, вы здесь чувствуете свою молодость такую, пылкость в отношении каких-то дел или каких-то финансовых вопросов. То есть что-то вас сильно воодушевляет, что-то дает вам ощущение вот этого задора, энергии, ощущение, что нужно действовать, нужно двигаться вперед, что вы на гребне волны, на гребне удачи, что все достаточно так, да, для вас позитивно здесь проистекает. Кстати, может быть и общение с огненным знаком, Лев, Овен, Стрелец. Дальше идет карта девятка Пентаклей, тоже замечательная. Здесь карта показывает семью, изображает. И, собственно, да, по девятке Пентаклей она говорит про успех как таковой, она говорит о в целом ощущении благополучия, финансового достатка, но и достатка также еще и в плане самореализации, ощущения реализованности в семье, ощущение, что вами дорожат, да, вас ценят. И по девятке Пентаклей вы радуетесь тому, что у вас есть, чем вы окружены в этот день. Может быть, к вам приходят родственники, может быть, вы здесь встречаетесь с вашими детьми, и, возможно, по девятке Пентаклей вы можете... Здесь вот как он стоит, тогда руки в боки и так улыбается, глядя на детей, на то, как они здесь суетятся, бегают. То есть ощущение вот этого, ну как бы, да, ощущение вот этого благополучия, которое вы будете испытывать в моменте, что у меня это есть, я этого достиг, как здорово, да, что у меня есть любящие, близкие вокруг, что у меня вот есть, не знаю, материальная составляющая, такая материальная подушка финансовая, которая позволяет уверенным быть в завтрашнем дне. Вы здесь можете успешно завершить, опять-таки, какую-то работу или какое-то дело, которая принесет вам деньги. Вы можете здесь себя чем-то побаловать и что-то себе купить, такое приобрести тоже, что будет вами расценено как достаток, роскошь, которую вы себе здесь позволяете. Давайте посмотрим, что еще здесь у водолеев на девятку Пентаклей в среду выпадает. Карта тройка мечей. Смотрите, интересно, тройка мечей. При этом, при всем, здесь могут возникнуть какие-то неприятности или разногласия, возможно, в вашей семье, да? Или, возможно, вы здесь в плане того, вот, что вы как будто вы близки к какому-то успеху, но понимаете, что вам приходится при этом все равно чем-то жертвовать. Вот в этом результате, который вы здесь получаете. То есть все равно как будто что-то разбивает вам сердце, вы чувствуете неудовлетворенность тем, что не все так гладко, как хотелось бы в этот день. И карта пажа жезлов снова-таки показывает ваше желание здесь быть таким человеком, который сможет рискнуть, который готов будет действовать смело или поступать где-то импульсивно даже по пажу жезлов. Здесь карта огненного знака и, может быть, общение с огненным знаком зодиака, то есть Лев, Овен или Стрелец. Карта пажа жезлов. Давайте посмотрим еще на четверг. Карта пятерка чаш. То есть вы здесь чем-то разочарованы. Вы как будто бы горели идеей, желанием что-то успешно доделать, завершить, такое выполнить. Но может возникнуть разногласие в вашей семье, какой-то здесь момент недопонимания, конфликта, или что-то, что будет заставлять вас понервничать, переживать. Возможно, и какие-то внутренние будут ваши конфликты из-за провала, неудачи, которая может быть в среду, допустим, или среда-четверг, вот этот период, когда вы можете, да, чувствовать здесь какой-то как проигрыш, да, и это вас печалит, расстраивает.
Пятерка кубков. То есть разочарование, что не получилось что-то, на что вы возлагали прям какие-то надежды, и что-то, что вас вот впечатляло, воодушевляло. Вы прям вот думали, что вот это вот получится, задуманное вами. И карта десятка кубков, карта семьи, здесь тоже, да, карту семьи показывает. Обнимающаяся пара, там ребенок собирает цветы, то есть счастье семейное, семейная гармония, идиллия, которую вы можете испытывать в пятницу. Если возникало разногласие с близкими, здесь может быть ситуация, когда вы налаживаете общение, миритесь. Возможно, у кого-то здесь какие-то семейные торжества или праздники есть, когда вы собираетесь в кругу семьи, все вместе, и вы счастливы. И для вас это очень позитивный такой может быть день по десятке кубков. Давайте посмотрим еще на пятницу, что еще у Водолея может быть. Карта королева Пентаклей, то есть снова таки это земная королева с денежкой в руках, с этой монеткой. Ощущение, что вам либо дарят здесь какие-то подарки, или вы получаете какие-то выплаты, деньги, которые делают вас счастливыми и дают ощущение спокойствия на душе и счастья, да, опять-таки материального счастья, что у вас вот все так хорошо в принципе складывается. Может быть задействован земной знак зодиака, Девы, Тельцы или Козероги. И дальше идет карта Верховной Жрицы, тайны и секреты. Что-то вы можете делать в тайне или что-то от вас могут скрывать другие люди. Вы можете узнать здесь о каком-то секрете или сюрпризе по Верховной Жрице. В целом нужно быть осторожнее. От вас здесь может потребоваться принятие мудрого решения, когда вы руководствуетесь не только своими ощущениями, да, а все-таки еще и знаниями, мудростью. Карта Верховная Жрица. Давайте посмотрим еще на субботу, что у вас будет здесь. Здесь же карта умеренности и баланса. Очень много здесь может быть, либо здесь карта Стрельца, может быть Телец, да, общение с таким знаком зодиака. Вот смотрите, по Верховной Жрице с умеренностью вы можете здесь не торопиться в каких-то своих решениях или действиях и сохранять баланс, может быть, мудрость в том, чтобы молчать, о чем-то не говорить до поры до времени, о каких-то ваших планах или ваших действиях по умеренности также, да, то есть находить равновесие, может быть, сохранять с кем-то доверительные дружеские отношения, и это будет вашим мудрым решением, да, таким вот как будто бы продуманным решением, продуманным ходом для вас. И дальше десятка пентаклей, снова семья, то есть для вас вот семья будет здесь важное значение иметь на этой неделе. Десятка пентаклей — это карта как такового в целом финансового благополучия, но вот в этой колоде она также изображена именно опять-таки с семьей. То есть для кого-то важным и ценным будет не так финансы, как семья и близкие вокруг вас. И, возможно, на этой неделе для вас это будет прям ключевым моментом. И вот десятка пентаклей, да, она может говорить про встречу с близкими, с родственниками, с близкими друзьями, которые для вас как члены семьи. И также по десятке пентаклей вы можете здесь успешные решения финансовые принимать. Вы здесь можете быть мудры в том, какие решения вы принимаете касаемо денег, к примеру, или какие-то вопросы решать, которые будут направлены на стабильность в вашем доме, на сохранение благополучия в вашем доме. Карта десятка пентаклей. Давайте посмотрим, что еще здесь будет на 1 февраля для водолеев. И здесь пятерка пентаклей. То есть, видите, здесь по сути какая-то проблема финансовая, какая-то ситуация, которую нужно будет решить, и вам нужно будет принять мудрое решение. Как здесь решить этот вопрос? Он касается вашего дома или вашей семьи. Может быть, кто-то из родственников заболел, и нужна помощь, или вас беспокоит чье-то состояние. Может быть, у кого-то из родственников есть какие-то проблемы, и вам хочется помочь этому человеку. Потому что кто-то проживает неприятности или потери, кому-то не везет из вашего окружения, и вам хочется здесь принять участие, каким-то образом этому человеку помочь в целом. Также вы можете чувствовать, что вот касаемо семьи или касаемо будущего вашей семьи есть какой-то шаткий момент. Может быть, вы чувствуете здесь, что вот даже не знаю, вот как будто бы вот вся семья в сборе, все вот на одной волне, а вы чувствуете по пятерке пентаклей, что вот как будто бы вы не на одной волне с ними, или может быть вы как-то отстранены или дистанцированы в этот момент от них. Даже не знаю, как это еще объяснить. Вот пятерка пентаклей. Итак, дорогие мои, на этом сегодняшний таро-прогноз для вашего знака зодиака, для Водолея мы завершаем. Я всем желаю всего самого наилучшего. Берегите себя и до скорого!